У меня есть два заступника, четыре из яких уже месяц лежат в кабинете министров, яких призначить невозможно. Не знаю почему. Я не ходил с кабинета, не смотрел. Я проходил, посмотрел кабинет, кабинет для меня не важно. Я готов работать, главное, чтобы эта работа была эффективной, а не там, где ты сидишь. Почему вы не говорите, что требуется... Нужно...

Ты хочешь? Ты хочешь? Kinder, как важно сейчас вот объединить страну. Что может быть сейчас, что может снять напряжение в обществе и погасить вот эти вот? Хочу обратить внимание всех. Встречался с многими милиционерами, которые погибли, с людьми демонстрантами, которые погибли. И все задают вопрос: дорогие украинцы, сегодня вы решательный день. Триває кров я. Влада на очах всього світу вдається до кривавих провокацій збройних злочинців, тетушек випустили на вулицю бити людей, щоб показати не б та існує якісь протистояння між громадянами. Але ці плани приречені, і ми повинні зробити наступне: перше депутатам Верховної Ради терміново зібратись на 15-ту годину в парламенті, щоб ухвалити рішення щодо виходу з кризи. Друге перезавантаження влади. Президент Янукович повинен піти на достроково президентські вибори. Це зараз єдиний спосіб зупинити насильство. Третє. Звертаюсь до кожного з громадян. Об'єднуйтесь для захисту вашого життя, здоров'я, власності. Разом з сусідами, друзями не допускайте безчинств на ваших вулицях. Ми зобов'язані всі разом зупинити кровопролиття. проліття. А сьогодні, в завтрашній день, не всі можуть дивитися. Верні смотреть можуть не только лише всі. Мало хто може это делать. Отставка Захарченка. Вопрос такой завистлий, ни данных нет, посмотрим. Я я одно э хочу. Я пан Лешко, я с великой с великой с великой повагой ставлюсь до каждого из вас. Дозвольте, я привітаю też киян. Я Віталій, є свобода слова. Так чи ні, демократична влада. Я, я з великим задоволенням, але, будь ласка, одну хвилину ми... закрийте. Одну хвилину. Одну хвилину. Депутатські пільги це... це не може підібрати, підібрати слово. А... Я не знаю жодной краине в свете де є пильги. И вообще пильги, це знаете, це атовизм вспомню. Каждого из киевлян, я прошу, с пониманием ставиться к этой проблеме. И просил бы также всех киевлян точно так же с особым с особой составляющей обратиться к проблеме теплосбережения подготовки к земле, к земле, к земле, к земле. Будь проще и говори на понятном, на понятном языке, на понятном для людей языке. Большая часть людей говорят, что данные УПА, они боролись не, они также боролись один промежуток времени и против фашизма, боролись также с Красной армией, якобы они боролись отстаивая Интересы Украины. Как, на, как в Прибалтике некоторые латыши, эстонцы и так далее были в СС и боролись, говорят, за независимость Латвии и Эстонии. Но они Од... были в осужденной организации Я одно могу сказать. И СС. Я одно могу сказать по этому поводу. Если человек одел форму СС, то, то есть четкое, он окрасил себя в те цвета. Которую он окрасив себе. Що стосується вашої пропозиції повторного засідання або розширеного засідання, я і проаналізую прийому рішення. Будь ласка, Олександр Сергійович. Да, я розумію, рішення не прийнято. Я ще раз я вам дав відповідь. Коли член коаліції будуть вважати, що треба провести розширену раду національної безпеки і оборони, ми це зробимо сьогодні. Дякую. То есть, вы... Виталий, Виталий Владимирович, нужно Владимир. воспринимать информацию с первого раза. Будь Александр Сергеевич. Есть четкое понимание данного ситуации. И у нас есть, что было, мы об этом говорили, сегодняшняя ситуация, которая есть. И нужно смотреть, какой мы можем, что делать, какой выход из данной ситуации проговаривал с представителями международных организаций. Если кто-то еще раз отвалится на меня, я предупредил каждого.